В эфире рубрика «Спорт», в студии Ольга Башук. Филадельфия одержала победу над Бостоном со счетом 4-3 в домашнем матче регулярного чемпионата Национальной хоккейной лиги. В составе победителей хет-триком отметился Шон Кутюрье. Еще одну шайбу забросил Оскар Линдблом. У проигравших дубль на свой счет записал Петр Цегларик. Также гол в активе Давида Пастерняка. Российский защитник хозяев Иван Проворов набрал 2 очка, отдав 2 результативные передачи. Отметим, на счету его 17 очков в сезоне. В турнирной таблице Восточной конференции Филадельфия занимает 15 место, набрав 42 очка в 47 матчах. Бостон, имея 57 очков после 47 игр, идет 5-м. В следующем матче Филадельфия в гостях сыграет с Монреалем 20 января. Бостон примет Сент-Луис 18 января. Национальная хоккейная лига и Ассоциация игроков заявили о том, что Кубок мира в 2020 году проводиться не будет. Кубок должен был вернуться к формату соревнований 1996 и 2004 годов и пройти на разных континентах. В 2016 году турнир полностью состоялся на территории Торонто. Ранее же сборные, разделенные на 2 группы, играли свои матчи в Канаде, США, Швеции, Финляндии, Германии и Чехии. НХЛ и Ассоциация игроков сегодня в Торонто провели еще одну конструктивную встречу. Стороны совместно пришли к заключению, что уже поздно планировать проведение Кубка мира на осень 2020 года. Однако они намерены продолжить диалог, чтобы организовать следующий турнир как часть более широкого соглашения, которое будет включать в себя долгосрочный международный календарь, сказано в сообщении НХЛ. Ювентус одержал минимальную победу над Миланом и завоевал Суперкубок Италии. Победу туринскому клубу принес нападающий Криштиану Роналду. Португальский форвард поразил ворота Милана на 61-й минуте, откликнувшись на передачу Миралема Пьянича. Его гол стал единственным в матче. Ювентус, обыграв Милан, стал 8-кратным обладателем Суперкубка Италии, что является рекордом страны. В чемпионате Италии туринский клуб уверенно лидирует. После 19 туров в активе Ювентуса 53 очка, что на 9 больше, чем у ближайшего преследователя Наполи. Жирона сыграла в ничью с Атлетико со счетом 3-3 в ответном матче 1/8 финала Кубка Испании по футболу. Матч прошел на стадионе Ванда Метрополитано в Мадриде. В составе Атлетико забитыми мячами отметились Никола Калинич, Анхель Корреа и Антуан Гризман. У Жироны отличились Валерий Фернандес, Кристиан Стуани и Саиду Думбия. Клуб Жирона впервые в истории вышел в четвертьфинал Кубка Испании. Ранее в четвертьфинал вышли Валенсия и Хетафе. Жеребьевка пар 1/4 финала состоится позднее. Десятикратный чемпион мира по хоккею с мячом в составе сборной России Сергей Ломанов-младший принял решение прекратить выступления за национальную команду. Вместе с 38-летним Ломановым карьеру в сборной завершил 40-летний полузащитник московского «Динамо» Сергей Шабуров. В среду Юрьев, капитан команды, сообщил новый состав, который отправится в Венерсберг на чемпионат мира уже без Шабурова и Ломанова, которые ранее входили в расширенный состав команды на турнир в Швеции. Отсутствие Сергея Ломанова и Сергея Шабурова в составе сборной России связано с тем, что ребята приняли решение завершить выступление за национальную сборную. Я с ними разговаривал, но у спортсменов было четкое убеждение, что нужно давать дорогу молодым. К сожалению, они не изменят своего решения, сказал Юрьев. Напомним, Ломанов, выступающий за Красноярский Енисей, является 10-кратным чемпионом мира. 5 раз он становился серебряным призером турнира, еще 1 раз выигрывал бронзу. В составе Енисея он 7 раз становился чемпионом России и 4-жды обладателем Кубка мира. Ломанову принадлежит рекорд по количеству голов в матчах на чемпионатах мира – 157 мячей. Шабуров 6 раз выигрывал чемпионат мира в составе сборной России, а также становился обладателем Кубка мира и чемпионом России в составе казанского «Динамо». На Сахалине представили форму для волонтеров, судей и организаторов Детей Азии. Все комплекты имеют одинаковый набор элементов, но отличаются по цветовой гамме. 1000 волонтеров предстанет в зеленом цвете. Более 600 судей из 10 стран мира будут в оранжевой экипировке, а все организаторы состязаний выделятся из толпы синим цветом. В каждом наборе есть костюм, футболка, жилет, шапка, шарф, комбинезон, теплая куртка и различные аксессуары. К слову, организаторы игр уже успели проверить форму на зажжение огня «Дети Азии» в Якутске в 30-градусные морозы. Она очень удобная и очень комфортная. В ней очень много потайных карманов, как для скипаса, так и для телефонов, ключей и так далее.
Форма очень удобная и приятная на ощупь. То есть мне все нравится. Я считаю, что она выдержит наши сахалинские морозы, но в помещении в ней очень жарко. Прослушать еще очень-очень долгое время. Бегун из Молдавии решил собрать деньги на лечение ребенка с неврологическими нарушениями и пробежал 50 километров на полюсе холода. Подробнее в сюжете наших коллег. 2, 1, старт! Экстремальный холод не может остановить горячее сердце. Это доказал спортсмен из Молдавии. Дмитрий Волошин пробежал 51 километр в одном из самых суровых мест планеты – на полюсе холода в Якутии. Невзирая на мороз в минус 60 градусов по Цельсию, бегун преодолел дистанцию за 6 часов. Свой марафон он назвал «Незамерзаемое милосердие». Волошин собирает деньги на лечение 4-летней Евы Письменюк с ДЦП. Неравнодушные люди перевели экстремалу уже 62 тысячи молдавских леев, примерно $3600. Президент Молдавии Игорь Додон на своей странице в Facebook похвалил соотечественника и пообещал помощь из благотворительного фонда «Первой леди». По завершении забега Волошин признался, это было серьезное испытание на выносливость. Как выйти в открытый космос. Жуткий мороз и вообще нет кислорода. Да все, успеешь рассказать. Давай. Жуть. Не повторяйте этого никогда. Нынешний забег – не единственное экстремальное приключение незамерзаемого спортсмена. В апреле 2018-го он устроил себе марафон на Северном полюсе. 42 километра Дмитрий преодолел за 5 часов 3 минуты. В Якутске стартовало первенство по боксу среди старших юношей и девушек на призы Анатолия Филиппова, именитого якутского боксера. Организаторы отмечают, что из года в год увеличивается количество детей, занимающихся этим видом спорта. Чем привлекает их бокс, узнавала Сусанна Рожина. Около 140 юных боксеров со всех уголков республики, победители районных соревнований, прибыли на первенство республики для того, чтобы побороться за путевки на Дальний Восток. Первенство Дальнего Востока пройдет в феврале в Биробиджане. Следует отметить, что в прошлом году первенство Дальнего Востока проходило у нас в Нерингре, где наши спортсмены выиграли 5 путевок на первенство России. В этом году тренеры также надеются выиграть достаточное количество путевок на это соревнование. На Дальневосточном федеральном округе до этого года наши основные конкуренты были это команда Хабаровского края и команда Приморского края. Но, как все знают, в этом году Дальневосточный федеральный округ включили Забайкальский край и Республику Бурятия. Поэтому мы, конечно же, ждем серьезной конкуренции от новых регионов. Для самих участников соревнований этот турнир – очередная возможность набраться опыта. Однако в первую очередь каждый желает завоевать путевку на первенство России. Мне нравится бокс тем, что я стала более выносливой. Люблю этот вид спорта я очень сильно. Вообще я не люблю девчачьи, балет, танцы. Мне больше нравятся какие-то боевые искусства. У меня сейчас есть цель поехать на Дальний Восток, выиграть там и поехать на Россию. Юноши выступают в 14 весовых категориях, девушки в 9. В целом первенство республики будет проходить в Якутске в течение 4 дней до 19 января. Сусанна Рожина, Григорий Николаев, Якутск. Также в столице стартовало первенство республики по легкой атлетике. На старт вышли юные легкоатлеты республики 2004-2007 годов рождения. В течение 2 дней спортсмены будут биться за путевки на первенство Дальневосточного федерального округа. В соревнованиях принимают участие 385 спортсменов из 18 районов республики и города Якутска. Легкоатлеты соревнуются в барьерном беге на 60 метров, в забегах на 400 и 1000 метров, в прыжках в высоту и в длину, а также в спортивной ходьбе. Помимо этого, они пробегут индивидуальную беговую дистанцию на 1500 метров. Перед соревнованиями я, конечно же, волновался, думал, что я проиграю, займу последнее место, но я собрался силами, и у меня постоянно открывалось второе дыхание, и в итоге я пришел первым. Другие участники достаточно хорошо прошли, на мой взгляд. Но я также волнуюсь, как и при ходьбе, что я ничего не выиграю. Я хорошо настроен на завтрашний забег. Это были все новости спорта. Мы следим за развитием событий.